Российский самолет разрушился в воздухе, но до сих пор нельзя назвать точные причины катастрофы. Об этом накануне заявил глава Международной комиссии по расследованию. Он сообщил, что информация из черных ящиков извлечена успешно. Что за шум зафиксировал самописец в последние секунды полета, выясняла Ольга Ходинова. Пресс-конференция главы комиссии по расследованию катастрофы над Синаем российского А-321 с египетской стороны Аймана Аль-Мукаддама задержалась на 15 минут. Но и за это время накал страстей в зале достиг, кажется, максимума. Десятки журналистов со всего мира ждали ответа на главный вопрос, из-за чего погибли 224 человека. Доклад Аль-Мукаддама был очень подробным, но без сенсаций. Комиссия по-прежнему занимается расшифровкой переговоров экипажа. На завершение данной процедуры потребуется время. В последние несколько секунд на записи бортового самописца, записывающего разговор экипажа, наблюдается шум. Будет проведен спектральный анализ специальной лаборатории, который позволит выявить природу этого шума. Что стало причиной катастрофы, пока не выяснено. Идет расшифровка черных ящиков. Данные с обоих самописцев успешно получены, но процесс долгий. Пространность заявлений, очевидно, расстроила одного из представителей арабских СМИ. Не дав спикеру завершить речь, он вскочил. Да это заговор. Где остальные члены комиссии? Я вижу только вас и пустых 5 кресел. Почему остальные не пришли? Конечно, никакого заговора нет. Выслушайте мое заявление. Журналисты не могли успокоиться еще несколько минут, а когда им дали право на вопросы, вспомнили все, что муссировалось в медиапространстве в последние дни. Я представляю канал «Аль-Арабия». Вчера один из членов комиссии заявил, причина крушения – взрыв. Вы говорите, расследование продолжается. Какие еще версии существуют? И когда закончится расследование? Это не член комиссии. Об этом сообщили французские СМИ, якобы со слов одного из членов комиссии. Я повторяю, посторонний звук на записи, его надо анализировать. Это может быть взрыв двигателя, любой другой сценарий. Мы ничего не исключаем. И другие доказательства версии теракта. О том, что спекуляции в таком случае последнее дело, уже не раз напоминали и российские власти. Айман Аль-Мукаддам призвал всех делиться информацией по катастрофе с комиссией по расследованию, прежде чем сливать ее в общедоступное пространство. Остается только добавить, что в составе следственной комиссии 47 специалистов из Египта, Франции, Германии, Ирландии и 7 человек от России. Плюс на месте катастрофы работают эксперты от компании Airbus.